А если Бог згори, то нам дуже легко. Ну там немає Христа. Нам нужно дертися на цю гору. Понимаете? Нам нужно дертися на неї. Мудреці дерлися, вони два роки йшли до Ісуса Христа. Нам потрібно, нам швидше нам прийти, нам духовно пригіратися. Значить, Бог каже, ти тут приложив усилия. Они йшли довго, так? а ми должны тут приложити усилия. Амінь. Господи Бог мой, помоги нам сегодня приложить наши усилия, чтобы попасть, Господи, просто поднять наши взоры на небо. Помоги мне поднимать мои взоры к Тебе, Господи. Враг души, плодяка, плита, оно держит наши глаза на земных делах, на земных проблемах. Но спасибо Тебе за час молитвы, за день молитвы, за час молитвы. За час молитвы за служение Господу. Помоги нам сегодня прожить эти усилия, Христос, чтобы мы подняли взор и увидели Господи тебя, увидели Духа Святого, увидели звезду Твою, Божию, чтобы мы пришли к Тебе, Господь, и поклонились Тебе, и могли поклоняться Тебе, и могли Тебя.

и сегодня мы поднимаем наши глаза к небу с покаянием, со смирением. Мы себя смиряем, мы себя сокрушаем и мы покаемся, и мы, Господи, через покаяние мы благодарим Тебя, Христос, что Ты своей кровью от грехов нас, Господи, а мы у нас своей кровью от грехов. спасибо, Господи, что родился быть нашим спасителем, который спасает нас от грехов наших, Господи, Помоги нам приходи, всегда приходи, и всегда поклоняться, всегда поклоняться Тебе Богу, слава Тебе, хвала Тебе, осанна Тебе, аллилуйя, благослови нас, в этом служении подняться на эту гору, на гору Божью, подняться на высоту, поднять наши глаза. Ты знаешь, кому как сегодня тяжело. Поднять эти глаза к тебе в небо. Что гнетет нас? Что нас, Господи, опускает наши глаза в землю? Да, да. И помоги нам, прилагай усилия, поднимать наши глаза на небо. Поднимать наши глаза на небо, отрекаясь от греха. Привычка чистоты. Помоги нам, Господи, прости да, да. и благослови, и поддержи, Спасибо. жить тобой, жить Господи, с Тобой, Твоей звездой рождественской, Духом Твоим святым, помоги нам жить, чтобы Твой свет оси, сиял наше сердце, наш разум и наши мысли. Помоги нам в этом служении молиться, искать лица Твоего, наш Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как и на небе, хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы и прощаем должникам нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ибо твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Господь, ми благодаря тебе, Господь, ми можемо бути на цьому місці, Господь, ми в Тебе, Господь, такий великий страсний, Господь, що ти родився і пішов себе, Господь, щоб спасти кожного з нас, на що дитині Господь. Весело. Ты

Господи, а вот когда Герганит ребята, Господи, да, обратитесь, Господи, а вот когда что-то Господь сегодня прошу мы чуть заняли этот спорт, и он выпал наши люди Мы прибули, господарю, до вашего Нихаты, почему? -то... E non voglio che io voglio che sia, che voglio che

Сими проживали, і бідь не знали. Господь тебе, Господь проживаємо в мирі, Господь. На сьогоднішній день, Господь, іде війна, Господь, у наше місто, Господь, не піснало. Ісус, і син і дух Святий. Амінь. Зараз, коли ми молилися, то просто було слово сказано: бережи час, бо він короткий, таке було слово сказано. А що я хотіла поділитися з церквою? Я сьогодні утром молилася, як ви знаєте, то у нас є молитвена група, і ми кожен раз молимося. І останній час, ну ми завжди, конечно, але останній час ми сильно, сильно молимося за сім'ї, за дітей, за покаяння дітей. Беремо пости. Я дякую усім, хто виходить в молитві на групу, хто участвує, хто поститься, хто молиться. Я дуже дякую, хто хоче, будь ласка, приєднуйтеся, бо це потрібно усім нам. Ви знаєте, я утром так сильно молилася і говорю, Господи. Ну, за сім'ї, завжди як завжди, за сім'ї. Я так стала молитися і кажу: Господи, дай нам сили, Господи, благослови кожного, щоби ну, кажу, я вірю, що ти такий сильний Господь. Що ти можеш. Ну, Для тебе немає нічого неможливого, Господи, якщо ти заботишся, щоб дати нам кусочок хліба, дати все до хліба, Господи, На в жалі ти не можеш дати, щоб спаслись наші рідні. І вже багато часу ми молимося за те, щоб... Спаслися, ми бачимо, як мучаться наші рідні. І коли я так стала сильно молитися, говорю, Господи, ми починаємо, і ми як не можемо закінчити це, щоб перемогти. І і ви знаєте, Мені тут Бог показує таке видіння, що враг стоїть і у кожного є своя проблема, через яку він приходить і забирає ту силу. Яку Бог дає для того, щоб побігти в своєї сім'ї. І було сказано, що багато є нейсповіданих гріхів. І каже, себе, самі себе що увіряють, що я простив, але все-таки є непрощення. І Бог говорить, що можна ісповідати і закрити міста, де приходить сатана. Якщо ми хочемо дійсно побігити, до кінця, мати цю силу. Бо говорить, закрий це место. І найважливіше було те, що сказано, що потрібно ісповідувати. І було сказано за непрощення, за злость, за завість і за багато Много говоримо, ну, не бодрствуємо навіть, ми беремо сатана, що дає нам і ми раз і взяли, вмість того, щоб бодрствувати і не сказати цього. Ми раз і підхватили нас тільки швидко, ну, раз і мислю, ми раз і підхватили, вмісто того, щоб ставити ограду, щоб не приймати поношення на свого брата, сестру. І Бог говорить, через це приходить брат і забирає ту силу, яку я вам даю, щоб ви принесли побіду для своєї сім'ї. Перше було бережи. Час, бо він короткий, так? Да? А как, как, как хранить? Ну, береги час написано. Время, да? Как время беречь? Ну, хороший вопрос. Как, как время? Ну, не тратить его на то, что того не стоит, да? Мы знаем, что оно того не стоит мы уделяем тому время и мы этим самым время как бы тратим да? как мы бережем как берегутся деньги да то есть это не просто их беречь где-то да а именно когда они идут туда куда надо на то что надо они берегутся да так и время когда идет на то куда надо оно бережется и когда время идет не туда куда надо значит оно растрачивается да? значит Господь скажет, куда мы тратим наше время, да, на что мы его и Это шаг номер один. И шаг номер два, да, где вот говорилось, что через, есть вещи, через которые враг может украсть нашу силу духовную, да, и мы ослабеваем, и нет тех результатов, тех ответов, той победы в наших семьях, которые мы хотим, да, Особенно выделено непрощение, злость, зависть, сплетни, но якщо, не только через это, да? Вот, ну, где нас касается, но ну, мы должны молиться, Господи, если мы позволяли себе, какую-то злость, какое-то непрощение друг на друга, да, какую-то зависть, там, щось таке, в семье, злость друг на друга, да. Вот, человек злится на жінку, жінка на человека. Уходит сила Боже. Уходит. Знаете как? Что важно, да, этого не допускать, да? Фигурально. Не прощение допускать. Нет, в своем сердце, друзья, мы сейчас говорим, вот, вот, кто здесь мы сидим на служении, да? Не надо брать сейчас там кто-то, где-то там, да, кому-то. Это, значит, Бог сейчас это мне говорит, не то говорит, мне сейчас распределить. Правда, нам говорит. Вот чтобы мы приводили в порядок. А так, знаете, мы просто себе позволяем. Ну, бач, что а что а, а, ну и я. Себе. Понимаете? И так всем скопом опускаемся на дно, понимаете? А Бог говорит, что тебе до него, что тебе до нее, ты иди за мной. Да? Не надо ни на кого смотреть. Не надо оправдывать свою бездеятельность тем, что, ну, он что же народ, я не буду, а она народ, я не буду, да? Я вже записала, все. Зараз що, е, ну, так, Просто ще було как би, сказано, що ну, от я молюсь, і все це Господь говорить. І, как би, Бог говорить що, ми ж стали молитися, і дуже багато сестер, сім'ї, які взялися і конкретно молиться за свої сім'ї. І Бог говорить, що ну, вони опять от, взялися, але буде поражати. Сатана буде питатися е, как бы давати пораження, щоб вони Тому Бог то становилися. передивись своє серце, де потрібно відповідуватися, де потрібно ну, от, це прис просто признатися, що от є проблема, з якою і Бог говорить: я дам силу це побідити для того, щоб брак не прийшов не міє останавливаю, тому що начнут молити, починає час молитися і каже і враг намагається, ну, паразить якби, щоб щоб вони не продовжували. Тож тобто, ще ті зараз Господь чує ці молитви, починається духовна боротьба, і для того, щоб його остановить, як і завжди він ділав. Він тоді ділав свою роботу, ну, наше важно, щоб не дати йому це зробити. Тож тобто, і всі, хто моляться, должны проверить свое сердце для того, чтобы закрыть те, те места, где, слабы наши места. Господи, благодарен Тебе за откровение Духа Святого, который очень ценный для нас. Господи, очень ценный для нас. Мы понимаем к нашему сердцу. Ты сказал, береги время, оно очень коротко, Господи. Боже мой, как жалко, что коротко, и как жалко, что мы не бережем это время. Господи, если бы мы берегли, может быть, его стало бы побольше, Господи, помоги нам, Господи, помоги нам беречь это время. Дай нам, Господи, дай нам сердце мудрое. Боже мой, чтобы мы понимали, куда мы время уделяем. Господи, прости, Каюсь, Господи, когда я свое время посвящал на то, что не стоит того. Прости, Господи когда тратили время на ненужное, на пустое, на мирское, на... на грешное. Прости нас за это, Господь. Помоги нам ценить временем и употреблять время для Твоей славы, для Твоей славы. Научи нас, Дух Святой, управлять этим временем, владеть этим временем. Во имя Иисуса Христа, помоги нам дорожить временем во имя Твое, Господи, как мы дорожим финансами порой. Как мы экономим финансы, ты говоришь, научись экономить время, чтобы не тратить его туда, не надо. Научи нас, Господи. Боже мой, также помоги нам, Господи, чтобы э, начиная мы не сдавались, Господь, чтобы мы видели, помоги нам позакрывать все эти форточки, двери, окна для врага, эти грехи, эти греховные привычки, а да, привычные нам, Боже мой, Роман Константин, не падать в это, не, не сражаться, достигать. Спасибо, Господь, что есть Твоя сила. Спасибо, что есть сила крови Иисуса Христа. Спасибо за силу Святого Духа. Чтобы мы победили все, что нас держит, все, что нас связывает. Спасибо, Господь, за Твою силу. Спасибо за Твою победу, Христос. Ты победил все свой грех, Господь. Мы просим, помоги нам видеть победу и держать победу над нашими зависимостями, Господь. И верим в победу в крови. Господь, помоги нам прилагать силы и принимать решения, Господь. мы нуждаемся в Твоей помощи и силе, в Твоей помогающей руке, чтобы мы победили вот это все. Мы хотим это все победить, Господь. Мы соглашаемся со всем, что Ты говоришь, Господи. Но мы хотим также не только соглашаться, но побеждать Твои силы. Помоги нам побеждать. А мы благодарны Тебе, Отец и Сын, и Дух Святой. Так. так, куда вы все текаете, друзья, сейчас самое интересное будет, сейчас будет цикавое такое, хорошее. Молодец. А, а, подарочки. подарочки. Они готовят нам подарочки. Верные Надо, конечно, я приеду, Я